Всем привет, это Астрори. Я рад представить вам новые выпуски Покекомиксов. Это истории о зимних приключениях наших героев. Покекомикс Метель, часть 3. Потом мы построим длинный туннель с тайными входами в сугробах, потому что это будет супер круто. Это будет наш супер потрясный форт. Он будет круто смотреться. Эх, звучит круто. Эй, никаких телефонов за столом, помнишь? Это через арт. Я должен ответить. Алло, Зарт, что У случилось? папы другие правила, верно? Ага. Нет, он не у нас. Он был еще там, когда... Так папа говорит, когда дело касается того, сколько мороженого он может съесть и сколько серий посмотреть за раз. Нет, погоди. Я спрошу. Я Сквиртл. буду есть картошку фри на завтрак каждый день и... Сквиртл, Да. Прежде чем ты ушел, тебе Чермандер что-нибудь говорил о том, что куда-то пойдет? Нет. Сквиртл говорит, что он ему ничего не сказал. А что? Ты звонил Винозавру. Я знаю, Бульбы с ним не было, но может он заглянул к нему по ПУ. Ладно, я просто хотел узнать, что ты уже попробовал. Пап, что происходит? Нет, я не смотрел снаружи. Да, но может Зарт, я знаю, Сквиртл сказал, что они строили форт, может он засел там. Нет, я понял. Он умный малый, с ним все будет в порядке, давай не будем раз. Хорошо, сейчас. Да, я скажу ему, увидимся там. Пап, Извините, дети, но ужин придется прервать, давайте приберемся. ладно. Пап, что случилось? С Чаром все в порядке? Ни о чем беспокоиться, Черезард просто попросил моей помощи. Мне нужно, чтобы ты со своим братом оделись и пошли к Винозавру. А я пойду помогать Черезарду, хорошо? Оденьтесь потеплее, на улице метель. Ты все слышал? Да, одеваться. Я не хочу, чтобы твой брат беспокоился. Но когда вы доберетесь до дома Завров, или присмотрят за ребятами, скажешь мистеру Винозавру, что пойдешь с нами. Мы с Черезардом будем ждать вас в парке. Доберитесь туда, как можно быстрее. Мистер Черезард уже все рассказал мистеру Винозавру, так что когда вы доберетесь, он будет уже готов идти. Сквиртл, сегодня никаких приключений. Понял? Слушай свою сестру и ни на что не отвлекайся. Мы будем в порядке. Ладно, пап. Не беспокойтесь, мы быстро все уладим, и будем дома кушать попкорн. Уладим что? Что случилось такого, что нужна наша помощь? Чермандер пропал.